В левую растопку я кладу вот таких вот две бумажки для розжига, хворост и наколотые лучинки. В общем-то, та же история и с правой стороны. Тоже бумажка А4 для растопки, хворост и лучинки. Только с левой части я полью растительным маслом, а с правой стороны поливать не буду. Посмотрим, поспособствует ли растительное масло розжигу костра. И все-таки победила та часть растопки, где было масло. То есть вот в этой части бумага просто прогорела и не смогла разжечь вот этот вот хворост. Он немножко сыроватый, потому что был в снегу. А вот с этой части сильно слышно запах масла, ну такое, как будто бы шашлычки жарятся. И все-таки растопка, она прошла более успешно. Вот это вот шипение слышно. Это шипит и влага, которая в хворосте, и также и масло. Видно, немножко чадит такой темный дым. На улице вот так вот стемнело. Сегодня что-то с костром не задалось. Я его разжигаю уже 3 часа. Он очень слабо горит, все сырое. Этот эксперимент переходит в категорию ночные эксперименты. Камера установлена, костер разжигается. Как только вот побольше будет углей, вот это вот все поярче будет гореть. Вот она бутылка с маслом. Она пойдет сразу наверх. Костер в ярости. Так, закрыта бутылка, значит. Вот она почти полная. Ну все, я бросаю. Вот он, торжественный момент. Что будет, я сейчас узнаю. Пробка открылась. Так, масло потекло с бутылки. Но какой-то яркой вспышки не было. Нет, ничего такого. Вот оно, масло. Вот оно здесь. Просто вылилось, оно не успело воспламениться. Но костер стал гореть ярче. Это, да, заметно. Сейчас, скорее всего, он начнет коптить из-за того, что масло будет гореть. Я ожидал, конечно, большего. Вот можно здесь видеть, как оно шипит. Было не такое высокое пламя, вот как сейчас оно где-то больше метра, примерно 1,5 метра, наверное, если не больше.